Тапшырмабыз ушул жеринде барып элдерди ушул өзгөчө кырдаалдардын, начиная от министерств и заканчивая неработающим населением. И вот красными точками показано, где живут люди, да? Конечно, эти люди будут погибло. И вот видите, такие стихийные бедствия у нас были в прошлом районе. Погибло 24 человека, заживо их, значит, накрыло. Вот это следующее, это карта селевой опасности. Краски тоже смотрите, значит, у нас есть прорыва. Это карта размещения токсичных хвостохранилищ. Вот такими 40 тысяч квадратных километров, это вот красным окрашено, да? Это у нас 96 года. Поэтому вот вам теперь понятно, да, горизонтально, вертикально двигаться эти плиты, да? Когда они двигаются, образуется энергия. Километров в секунду. Что такое секунда? А это 2. Представляете, быстрее даже космического корабля выбрасывается эта энергия. Землетрясение идет по шкале Рихтера, 9-бальная шкала. Маленькая энергия выбрасывается, да? Мы сами начинаем ощущать, когда... Ну вот вы должны знать, какие последствия. Вот опять... Бүгүнкү болуп аткан иш-чара Бишкек шаарынын Октябрь районунун 6-муниципалдык аймактык башкаруунун жашоочулары менен болуп атат. Өтүлүүчү Ордобул Көкжар жаңы конушундагы 88-орто мектеби бул жерде элдерге, жашоочуларга өзгөчө кырдаалдардын пайда болуу себептерин жана ошол өзгөчө кырдаалдар пайда болгон учурларда өзүнүн кандай, мисалы, жер титирөө боло турган болсо, кайсыл жерлерге туруш керек, кайсы жерге жашыныш керек жана кандай кадамдарды жасаш керек, кандай кадамдарды жасабаш керек, ошолор жөнүндө маалыматтар берилет. В этом тренинге нам рассказывали про чрезвычайные ситуации, которые происходят в Кыргызстане. Нам рассказали, какие происшествия происходили за этот год, сколько человек погибло из-за этого. Рассказали о том, как избежать несчастных случаев при таких ситуациях. И показали нам как точки, очаги, там, где происходят оползни, землетрясения. И как мы узнали то, что, оказывается, по всему Кыргызстану, по всей территории Кыргызстана постоянно происходят землетрясения, маленькие в основном, но бывает и до 6 баллов, до 9 баллов. Вот это новая информация. В основном на ОБЖ, вот этих предметах нам объясняют, как бытовые проблемы, как от них избежать опасности. Например, химические вещества, которые лежат на полке, то, что нельзя это трогать, нельзя это трогать. Вот на этих предметах нам объясняют вот это. Но, конечно, объясняют про то, что надо делать при землетрясении, но более просто, и чтобы для школьников было понятно, и чтобы знали, что это такое, и все. А на этом тренинге нам подробнее объяснили,